настоящего пиздеца. Без пиздеца. Мне кто-то говорил раньше, что мое творчество похоже на группу Кровосток. Очень даже удивительно. Правда? Кровосток? Честно говоря, не один раз я слышал. Они где говорили о моей чисто... Но я думаю, что все-таки Кровосток, конечно, он пишет лучшие рифмы. Я так писал лет несколько много назад. Я не могу писать сейчас так, потому что эти таблы, что меня впихают, делают меня овощи и зависают. А Кровосток качает. Е-бэби. Эти. У него действительно реальные текста. Если так послушать, это шляпа. Да. И котик сидит. Кого-то помнишь, кого-то забываешь. Кому-то пиздец, а кого-то прощаешь. Никаких стандартов, кроме двойных. Никаких инстинктов, кроме основных. Где-то темнеет, а где-то светает плавно. У кого-то аденоиды, а у кого-то гланды. Предельная нежность – это ебля в жопу. И не забываем, сучки, про стробоскопы. Как будто сейчас 69-й. Живи веселым, приятным, всратым. Если засыпаешь грустным на пиздюках, значит, все сегодня и... Никто не выйдет отсюда живым, покер. Не сыв компот, будь как повар с покер. Никаких каналов связи, кроме закрытых. Никаких вещей, кроме вещей забытых. Кто-то мейл, кто-то фимейл, кто-то хэзэ. Кто-то перекапал кисти и стал везде. Никаких законов, кроме физических. Никаких правил, кроме технических. Кто-то тут тутенький, а кто-то втертый. Она на физкультурке, вот она на спорте. Никакой гарантии, кроме пожизненной. Никакой славы, кроме прижизненной. Когда заебок, тогда заебок, проверено. Не делай дело, если да, делай уверенно. Никакой зоны, кроме зоны комфорта. Никаких порезов, кроме порезов торта. Права авторские и права надсмежные. А в горах срут на снег люди снежные. Никаких скоростей, кроме космических. Никаких вариантов, кроме неэпических. Тащит мазафака. Ага. Шляпа видео, Да бля нахуй, уберите ваши злобные улыбки. Так бывает, успокойтесь, люди делают ошибки. Я ж не робот заводной, чтоб по жизни не сложать. Ну вальнул не тех лосей, извиняюсь, гоу жрать. Тот же адрес, та же тачка, тоже три огромных лося. Они были так похожи, как, блядь, икринки у лосося. Ладно, ёпты, ушатал не тех, но эти-то были не лучше. Тоже три стероидных птенца из нерайских кущей. Жизнь хитрее наших планов, ёбаную тысячу раз. Вроде семь раз отмеряешь, а съедаешь говна таз. Невозможно проложиться от сюрпризов бытия. Ни мозгами, ни молитвой, невозможно нихуя. Проще надо относиться к делам нашим без запар. Это ж просто не те лоси, не расходуйте зря пар. Я на неделе все поправлю, я на неделе... Чебурашка, я... Тропинка моя вихляет, но выводит туда, где успех. Ты вообще, Валера, вспомни, что ты творил по Синеве. Ты не вспомнишь, ты был в кашу, плыли трупы по Неве.
Плыли финские туристы, и блокадник с внуком плыл. Так что не пизди, Валера, я-то все помню, хоть и забыл. Вы какие-то блязные, так же нельзя среди своих. Вы все ебалы так скривили, словно я какой-то псих. Словно Костик с Иеропетом не сожгли тот интернат. Они тогда в темноте ошиблись, а тут я типа виноват. А вот присыньте-ка вы в жопы ваши злые языки. Что случилось с вами, парни? А чего вы мудаки? Я ведь помню вас другими, а это ёбаный позор. Где мечты, где понимание, а широкий кругозор? Вам прощения не хватает, не хватает доброты, эрудиции, экстаза плюс света тонкой красоты. Зачерствели вы сердцами и протухли вы душой, и тесак в моей ладони сделает всех вас лапшой. Оставили мне шанса, вы засрали наш союз, превратили полет мысли в неприемлемый загруз. Доебались до меня тут из-за сонного бля пустяка, и закончите, как белки в цепких пальцах скорняка. Шляпа.